Рыбницкий Михаил Архангельский собор украсила икона Праведной Анны. Эта святыня была написана монахами на горе Афон и освящена патриархом Московским и всея Руси Кириллом во время его визита в Приднестровье. Для всех верующих Рыбницкого храма это бесценный подарок. Очень рады прихожане нашего храма, что эта икона у нас есть. Очень рады все, что могут прийти к ней и поклониться и попросить о здравии и дарование деток. Для прихожан очень большая радость, что такая икона в нашем храме появилась. Мы не уезжая, можем поклониться и попросить все, что пожелает каждый для себя. Особенно, кто бездетный, чтобы деток дал Господь. Святые, написанные монахами горы Афон, особо чтятся. Справедная Анна, к ней прибегают смыслы, особенно те, кто страдает э, бесплодием, те, кто имеет детей и чает получить ребенка от Господа. Боже, помощи Детей. Всего в дар Приднестровским храмом было передано четыре иконы, написанные монахами на горе Афон, одна из которых находится в рыбнице.